10 мая, Анисимовка, улица Дачная. Подмеряемся, пристраиваемся для того, чтобы такие вот трубы установить. Сэндвич труба, переходы, тройники. Смотрим, что нам нужно, где-то лишнее убираем. Вот, заходим в комнату. Здесь такой вот у нас камин стоит. С него мы будем делать, пробивать в стене отверстия. Вот там Денис на лесах примеряется пока. Нескольких запчастей еще не хватает. Надо докупить еще вот такой вот переход. И уже потом по факту проделаем отверстие. Пробуримся через стену. Трубы мы используем 439 сталь. Она у нее перекаливание, по-моему, до 900, а рабочая температура 700-800. Ну, как наружнее труба, она, кстати, вот классный вот этот наполнитель Керабlanket. Обычно используют там что-то наподобие минеральной ваты, а вот этот Керабlanket это прям самое лучшее исполнение таких труб. Ну и хомуты на этих трубах идут очень такие мощные. Так, клиент еще разрешил заснять баню. Такая стена интересная. И заходим в баню. Что у нас тут видим? Такая вот штуковина здесь. Обкладка печи, перегородка, да, вот это. Портал. Необычно сделано. Тут кирпичик вставлен, тут пол кирпичика. Рисунок такой необычный. Кто сделал перекладку, респект. Ну и дерево, а сделано тоже как под кирпичики. Необычно смотрится. Дверь стеклянная в бане. Открывается тоже так. На магните, вот эта ручка на магните. Чик. Пол в бане тут выполнен. Не знаю, тут видно, не видно. Так, под скат. Все как бы туда. Прям хороший скатик такой. Ого, нога катится. Здесь тоже перегородка, я обратил внимание. Мы обычно все вот эти вот пространства заполняем. Ну, как стараемся. А здесь обратили внимание, что здесь не заполняются. И в принципе выглядит очень даже неплохо. Как такая... Некий такой дизайнерский момент. То есть тот, кто перфекционист, он может сказать: да давайте мне заполните, а на самом деле в совокупности вот эти вот моменты, они даже придают некий, красоту, естественность перегородки стене. Ну и здесь такая банная печь. Не знаю, как это, ТОФ или что это. Камешки. Здесь плиткой обложена, здесь клинкерная плитка. Мы здесь с такой плиткой уже сталкивались. Ну и проход. Не знаю, что там внутри, как они защищали перекрытие. Ну, ведерко банная. Такая симпатичная, миниатюрная.
Ох ты, здесь еще и выход в бассейн. Ничего себе. Вот это да. Вот это красота. Вот это мощь. Да, прям с бани. С бани вышел и оп, сюда. Четко. Света нету.